Hola amigos, я Серхио, и мне 20 лет. Изучаю иностранные языки и люблю путешествовать. Мне рассказали о новом проекте, в котором я могу познакомиться с людьми, увлеченными необычной манией. Я просто не могу пропустить такое приключение. Меня зовут Лена, я художник. Моя галерея – это улица. Привет. Привет, меня зовут Лена. Меня Сережа приятно. Я вот рисую, я уличный художник, я уже нарисовала один плакат, мы сегодня его будем клеить на улицах. И вот еще хочу сделать такое смешное обманное объявление. Ты мне тоже помогай и рисуй что-нибудь со мной. Договорились. Все началось с того, что я начала рисовать, а потом подумала, что улица – это благодарная галерея. Поэтому теперь свои работы я показываю здесь, на улице. Обычно я рисую плакаты и какие-то смешные объявления. Все, ну, в принципе, если это объявление, то предлагаю их пойти и развесить. Давай. Ну что, идем с тобой от малого к великому. Мы звери маленький были, а теперь пойдем повесим наш большой, цветной, красивый плакат. На плакатах, в принципе, тема вечная, то, что нас всех вдохновляет, это любовь. Вот чтобы ты себя почувствовал в роли уличного художника, я тебе предлагаю сделать мне приятно, написать мой портрет. Придумаем, как ну, это сделать. разве что с твоей помощью. Улица – это благодарная галерея. С ней не нужно договариваться о времени, месяце. Ты просто оставил здесь свою работу и сразу же можешь получить какие-то отзывы. Ну, в принципе, круто, мне нравится. Так что давай теперь да. пиши что-нибудь про меня хорошее. Так, а есть чем? А есть чем? Я есть думаю, чем? нужен другой цвет. О, Держи. замечательно. Потому что нужно продолжить и нарисовать вот так вот, вот весь результат, сделать ярким, такая бы нефигативная живопись. Вот таким вот я себя развлекаю. Дарю тебе на память, кстати, карандашики, для того, чтобы ты вот, тоже спасибо. занимался творчеством. Рисуй больше. Получается это удовольствия. Спасибо. Давай. Береги себя. И ты. На мои работы люди реагируют по-разному, но что приятно, никто не проходит мимо. Самые крутые вызовы – это улыбки людей. Никогда не думал, что плакаты – это настоящее искусство. А насчет объявлений посмотрим, чьих будет больше через месяц. Adios amigos!